Поговорим про храп. Это звук, который возникает при вибрации мягких тканей глотки, когда мы спим. Причина этого – сужение дыхательных путей, анатомическое строение, расслабление мышц глотки, особенно при алкоголе. Привет, кошка. Положение тела. Сон на спине будет больше предрасполагать к храпу. И есть еще дополнительные факторы риска. Это ожирение, заложенность носа и курение. Если вы храпите периодически, ничего страшного. Если вы храпите громко, обратитесь к врачу. Если вы храпите громко и у вас есть лишний вес, и вы мужчина, обязательно обратитесь к врачу. Если у вас лишний вес, вы мужчина, а еще и у вас есть какое-то сердечно-сосудистое заболевание, почему вы все еще не обратились к врачу по поводу своего храпа? Потому что вместе с храпом может идти еще синдром обструктивного апноэ сна. А это уже грозное состояние, которое может увеличивать риски инфаркта и инсульта. Ну и в принципе смерти от всех причин.